Очередной, очередной девятый турнир, посвященный памяти тренеров Бориса Давыдовича Подорожняка проводим. Людей все мало, но все равно, кто, кто приходит, это его, ну как бы верные ученики, в любое время, в любую погоду приходят и проводят этот турнир. Спасибо организаторам за организацию этого турнира. Спасибо вам, ребята, которые пришли сюда сыграть. И этим турниром мы как бы вспоминаем нашего тренера, педагога, хорошего человека Бориса Давыдовича Подорожника.